Андрей. Андрей не ходит по воде, он бродит по земле. Его вы встретите везде, под стулом, на столе, в шкафу, на люстре, за трюмо. Взгляните, там Андрей он часто там, где есть дерьмо у запертых дверей. Бывает в Питере посрать, заходит в продняк. Таких с рулей здесь просто рать. Орда, где отходняк, там тоже будет Андрей с мецинской иглой. Он вколет дозу и бодрей вы станете. Не злой, не добрый, ходит взад-вперед с иглой по земле. Он и тебе и глупо Во вторник, в феврале.